Сейчас мы находимся на блокпосту Чаплинки, И я хочу спросить у известного нашего автомайдановца Андрея Коваленко, чтобы он рассказал, для чего и ради какой цели эти все ребята тут стоят. Кто они такие и какая наша цель. Ну, ни для кого не секрет, что э -э, сейчас российские оккупационные войска заняли часть Украины, заняли родину Кремльской каналы. Крым быстрее вернулся в Украину. Меджлис решил провести акцию о блокаде продовольствия и всех поставок продукции на оккупированную территорию. Все патриотические силы, все активисты, это автомайданы всей Украины, это майдан это батальон Донбасс, это самооборона весы. Это правый сектор. Поддержали это начинание и приняли участие в акции по Здесь мы находимся уже с субботы. Когда приехали мы сюда, здесь было порядка 130 фур. На данный момент, вот сегодня сейчас у нас среда, вечер. На данный момент мы видим на горизонте только одну фуру сдул Южный Вик. Что мы добились? Чего мы добивались? Первое, первое требование это освобождение всех политических заключенных, которые были арестованы в Крыму. По фамилиям сейчас точно все Очень что Второе, это не кормить оккупантов, потому что все Всем известно, что продукция, которая вывозилась отсюда, она не оставалась в Крыму, а перевозилась дальше на российские рынки. Еще что мы имеем положительного, с сегодняшнего дня начали мониторить рынок компании и приятно были удивлены, что цены упали почти два раза. То есть теперь вся продукция, которая свозилась из всех не будет спекулятивной цене продаваться на рынок. Продаваться нашим потребителям. Слава Украине! Героям слава!